can have your arm for a second. I'm going to stretch out that arm. Do a gentle adjustment side to shoulders. That is so weird. All right, let's go straight ahead. Let's do the other side. This takes out the roundness inside your shoulders. It gives you more squared shoulders, right? Most people have rounded shoulders from hunching forward all day. But no, not you. No, never. There we go. Gonna look to your left a little bit, turn your left. Just gonna come here. Good. Good, straight ahead. Awesome. Awesome. Right side here. Turn to the right. Good. Straight ahead. Excellent. Excellent. Bring your shoulders back a little bit. Let's recheck, see how we're doing. All right, so let's turn your head all the way that way. Okay, turn your head all the way that way. Feel a little jammed up inside there still? Right now? Not really. Okay. All right, so I'm going to try to loosen up your shoulders just a little bit. All right, so just relax a little bit. Just going to come right inside here a little bit. Bring your hands down to the side and just relax. Good. Good. Let me swing to the other side. Hold on. Just stay there. It's like carving something. That's it. Yeah, let's see how we're doing. That looks a little bit better. Good. Let's work on the other side. Good. Let's see how that looks. Looks pretty good. Okay. Gotta push it out of the way. There you go. Good. Straighten up. See how we look here? It's going to bring you here. Cool. Over here also. Good. All right. Let's take this. Good. Slide it towards me just a little bit. Good. And just relax. Just relax. Nice and easy. Good. Oof. Haven't adjusted in a while. Can you feel that? Keep my adjust right inside there. Yeah, just gonna turn you. Nice and easy. And come close. Yeah, just want to stretch inside here. Try to let those muscles just relax a little bit more. Yeah, it's a little tight inside here. Good. Just gonna open up a little bit. Stretch that joint a little bit more. Good. Just relax. Good. Okay, to the other side now. And just relax here. Just relax your arm. Good. That's it. Relax a bit. A little more. Good. Relax your hand. Good. Perfect. Okay. Let's come in later. You're going to go up and down, up and down. And I'm going to grab you right here. I'm going to grab you right underneath here on the lat. And you're going to go up and down, yeah, nice and slow. Up and down, up and down. Felt pretty good, right? Yeah. There we go. Keep your arm here. I'm just going to hit a couple of muscles inside here that are probably going to be tight that you probably never felt before. Yep. Yeah. So same thing. You're going to come here. Go. Up and down. Up and down. Right, just relax a second. Just let your arm drop. Good.
It's just going to start to tap you inside. Don't worry, I'm not going to hit you in the chin or anything like that. All right? Right inside here. Okay? Yeah. Good. All right, just going to try to unlock your shoulders a little bit. You ever go for, do a lot of swimming and feel like your shoulders are tight? Yeah. What'd you do about it? Nothing. Nothing. Right. Should go into a chiropractor. Drop your arm, relax. Let's try it a little bit differently. There we go. That's not a little bit. Mm-hmm. Okay. So you're gonna feel a little tap inside your neck, right? So you can turn to the left. Just gonna gently get some more movement here. In the occiput. Good. When we go to the other side also, this side's a little limited movement. Good. You go right in the occiput. Good, just like that. Now we do the same thing with your shoulders. That's how you take your arm, roll that back. Good. All the way back. Cool. There we go. Bring it forward. Do the same thing on the other side. Right, just like that. Cool. There we go. Awesome. Good. And just relax your shoulders a little bit. Thank you. This is where you're really tightened up inside you. So I'm just going to lean you this way. And all I want you to do is just, no, don't turn. No, I just want you to relax your muscles inside there and just focus on your breathing. Good, good, excellent. Тонет. А если мы пробуем шовчик растянуть, то сам шовчик не растягивается, а ткани вокруг растягиваются. Если у нас есть нарушение в работе диафрагм от шва, то мы увидим, что будет слабость, держи пальчики вместе, слабость пальчиков. Но если мы приподнимем шовчик, те же пальчики, то это вернет немножечко сюда. Чик, вот здесь подхватывай. Угу, те же пальчики. То мы увидим, что у нас возвращается мышечный тонус. И можно посмотреть, как она хорошо начинает дышать. И поясничной, с тазовой и с грудобрюшной диафрагмой. И он будет давать нам слабость, держи пальчики вместе, он будет давать нам слабость пальчиков на периферии, потому что это связано с нервом и с дыханием, и с грудобрюшной диафрагмой. Следующим этапом мы можем сложить шовчик и растянуть шовчик. Мы видим ограничения, и здесь мы можем все это дело очень красиво заклеить тейпом, потому что тейп воспринимается мозгом как вторая кожа, это будет отличная компенсация. И также мы можем проверить шовчик на скольжение. И мы увидим, что у нас есть ограничение подвижности ткани вверх. На стоп, на то, как заваливаются ножки, на положение ягодичных складок, на положение крестца. И здесь крестец немножечко ротирован и развернут. Лордоз немножко сглажен, сглаженный кифоз. И с левой стороны шейная мышца более напряженная, это даже видно невооруженным взглядом. И делаем остеопатическое выслушивание, где мы определяем, в каком положении находится серп, мы помним, что он связан с крестцом. И правое полушарие, оно находится немножечко в дыхательной дисфункции. Как один из методов коррекции, мы можем использовать стельки. Просим нашу модель встать на стельке и смотрим, что поменялось в теле. Голеностоп выровнялся. Даже немножечко. Стоп, Юль, немножечко подвинься вот так вперед. Угу. Тик. И вот эту ножку чуть-чуть назад ко мне. Так. Угу. Хорошо, голеностоп у нас выровнялся, ему стало полегче. Крестец.
крестец выровнялся. Но у нас в развернутом состоянии еще остался сам таз, костная структура. Стало помягче в шее. И немножечко стало полегче мозговой структуре. И если мы Юлю так отправим, в принципе, стало, ну, выглядеть стало лучше. Если мы отправим так Юлю погулять, то стельки не будут лечением, потому что идет наклон матки. Давай повернемся на стелечках. Угу. Можем посмотреть, что у нас таз все так же остался развернутым, хотя кресту стало лучше. И животик немножечко потянулся, но матка все равно находится в ротации и наклоне. Поэтому если мы Юлю пролечим висцерально и краниосакрально, то стельки будут хорошим дополнением. Так, давай мы приляжем. И при остеопатическом выслушивании мы сначала ставим руку на лобок, чтобы посмотреть, ну, прослушать, да, или можно даже два пальчика поставить. Понять, насколько симметрично расположены лобковые кости. Дальше мы можем проверить положение мочевого пузыря, его мобильность, положение матки. И матка здесь немножечко наклонена. Матка немножко ротирована и развернута вглубь, да. И лобковая кость, она немножечко наклонена и ротирована. Дальше мы проверяем мобильность тазовых костей. Остеопатически можем проверить положение тонкого кишечника, потому что это единая связь висцеральная. Да, либо это можно сделать пальпаторно, либо это можно сделать через кинезиологическое тестирование. Более мягкие, такие эластичные, такие текущие. Да, это очень приятное ощущение. Я думаю, это пациенты тоже. Так, давай посмотрим теперь височную кость, посмотрим положение ушек. Достаточно сбалансировано. Мы помним, что у нас височные кости связаны со стопами, наш вестибулярный аппарат. Вот. Хорошо. Обязательно смотрим клиновидную кость положения. Она связана с подзатылочной и с крестцом. Также клиновидная кость, она связана с положением матки. И, конечно же, гипофиз живет в клиновидной кости, что немаловажно для женщины. Это ее эндокринная система, ее эмоциональная часть, на то, насколько она темпераментная и социально адаптирована. Хорошо. Ну, вообще класс. Шейка расслабилась. Угу. Хорошо. И чтобы проверить, насколько корректно было наше остеопатическое лечение, я всегда проверяю это через паттерн шага. Держи ручку, сопротивляйся. Слабость, отлично. Сгибай ножку в коленке, держи. Отлично. И вторую сторону. Угу. Держи. Держи. Отличненько. Хорошо. И теперь мягко, аккуратненько через бочок встаешь. И мы посмотрим, как ты теперь выглядишь. Как-то. Поворачивайся к нам. И видишь, очень хорошее состояние животик. Маточка потянулась вообще прям отлично. Такой тонус появился. Положение стоп, положение коленных чашечек выровнялось даже без стелечной коррекции.